На земле безжалостно маленькая жил-добыл человек маленький. У него была служба маленькая и маленький очень портфель. Получал зарплату маленькую, и однажды прекрасным утром постучалась к нему в окошко. Небольшая оказалась война. Автомат ему выдали маленький, сапоги ему выдали маленькие, каску выдали маленькую и маленькую по размеру шинель. А когда он упал, некрасиво, неправильно, в атакующем крике, развернув рот, то на всей земле не хватило мрамора, чтобы вырубить парня в полный рост.